Слава Украине! Смотрите, это море. Азовское море. Это Донецкая область. Это Мариуполь. Это наше море. Там кацапы. Там наш Крым. Смотрите, какая мощь. А вот наши собаки. Вот они тоже отдыхают. Если смотреть на это море, через какое-то время, ну, да эти волны, это же стихия, это мощь, это энергия. Ты наполняешься такой силой, такой мощью. Ты становишься сильнее. Волны где-то там потихоньку начинаются с маленькой волны, все больше и больше. Сюда приходят, смотрите, какой массив. Вот так в 13-м году украинский народ встал на Майдане. Студенты, маленькая волна, потом все больше и больше. В 14-м году мы смели нахрен эту рыговскую нечисть. Мы дали по зубам москалям. Мы воюем, нас не сломить. Это наша земля, это наше море. Мы должны сюда возить своих детей, своих внуков. Сами должны жить здесь. Нам чужого не надо. Мы за свое стоим. И будем стоять. Слава Украине!